Это кто там у нас? А? Слушай, это ж черепах. Какой тебе черепах? Ежик это? А, ежик. Ежик это, да. Так он что-то и не это, не Ну как вон. Нет, не надувается. скручивается. Очковый, да? Вот Вот такие. так вот у нас. Охранник. Наш этот, как его, живем тут рядом с этим, как его, типа а-ля Манхэттен. Ну, в смысле, башни стеклянные. Даже ежики водятся. Зайцев уже, зайцев гоняло. Ой, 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 ой. Ты что ты хочешь сказать? Ты дружить хочешь? Вон, давай, друзы, да. Я вон как умею, а ты как, да? Сейчас как Собака у нас зафыркает. просто Зафыркает. сейчас как надуется в нос, как иголка. Ты что делаешь? Мать твою за ногу, кто тебя стирать будет? Бош? Сименс? Ну, в смысле, стиральная машина? Ну, наверное. Это Вот. она дружить явно хотела. Вот я дочери говорил, пошли с нами, пошли с нами. Правда, у нас тут целый зоопарк. Да, и эти куропатки ходили здесь, да. Еще какого-то хвостатого, типа, ну не бобер, ну что-то вообще непонятно. Ну, это люди снимали, мы не видели. Зайца не один раз Нет, видели. зайцев, понятное дело, мы охотились уже за ним. Ты что делаешь? А? Маскировку, она смотрит, он серый, думает, а я тоже сейчас буду серенькая. Ты тоже хочешь стать как тот зайчик? Укололся, что ли? Ну, что-то показалось. Ну все, ладно. Все, не буди народ. Вот. Сейчас, Но сколько мы не пытаемся подружиться, да, как-то ежик дружить не хочет. Вот такое. А он, может, в это, Сидит. в коме находится. Да нет, дышит он. Нормально все. А, кстати, что у него спина такая покоцанная? Это моль сожрала. Вот так что вот такая наша охотница. Да, кстати, собак-то у нас был. Он ежиков только так. Да. На даче. Помните, сидим, что какой-то ночью. Хрум-хрум-хрум. Что за хрум-хрум? Но ночью было не видно. Утром проснулись, смотрим. А там ежик, оказывается, был когда-то. Жопу уколола. Нет, ей как-то не очень. Просто что она делает? Дружит точно. Дружить хочет. Ладно, все. Заканчиваем съемку. Будет что-то интересное еще с ней. Подписки. Да, подписки. Это не Кришна спина. Все, всем пока.